Так, здравствуйте. 28 октября Национальный банк Украины введет в продажу набор из двух монет. Мешканцы и морских глубин по 5 гривен каждая. Стоимость такой наборчик будет, вот тут уже написали, 447 гривен. Тираж 50 тысяч штук. Монета обязательная к покупке в Национальном банке Украины. Вот тут интернет-сайт, да? Все, что будет потом в банках продаваться и так далее, будет уже менее интересно. Почему? Потому что тираж 50 тысяч штук. Кто бы говорил, что это маленький тираж? Это ничего не маленький, это он огромный. Привожу пример, да, будут рассказывать, там, цветная монета, вы заработаете и так далее, да. Смотрим, была такая монета, банковское счастье в сувенирном Она стоила 210 гривен, да. Мы видим, сколько она сейчас стоит, 443 гривни. Да, монета очень красивая, там все орали, что супер-пупер и толку. Цена не двигается, тираж 50 тысяч. Дальше, захист, захистницы, да, то же самое. Все орали, тема востребована, она актуальна, вы заработаете, цена там тра та та Да, кто купил в НБУ, тот молодец. Кто потом покупал с надеждой заработать, он в ожидании. И будет в ожидании еще лет 5, а может и больше. Когда вернет свои деньги, неизвестно. Еще вот помните, военная разведка. Та вы что, такая монета, там красота, такая востребована, помните, с ума сходили там. И толку. 633 гривни. Хотя он закуп 98. Взяли в НБУ, вы озолотились. Взяли потом где-то в банке, у перекупов пустая трата времени, денег, нервов. Вы тут не заработаете, потому что в нашей стране огромная инфляция. Все, что якобы вашу прибыль скушает инфляция только в путь. Вот еще вот. Монета, да, борщ. Та вы что, тема красивая, национальная, это идентичность и так далее. Сказки вот эти вот. Кому она надо? Она никому не надо. Да, тут тираж больше, 75 тысяч штук. Но все равно. Пытаемся взять в национальном банке. Если не успели, тогда идем в банк, мы берем ограниченное количество. Потому что помним, тираж. Тираж решает. 50 тысяч это очень много. Спасибо.